Кактусы гладиолуса гибридного Kingston Frizzlus высаживают на солнечные почвы в мае, когда почва достаточно прогреется. Растение неприхотливо, но для обильного цветения нуждается в регулярных поливах. Заливать культуру нельзя. Карминово-розовые бутоны начинают радовать глаз с июня. Каждый цветок не менее 10-13 см в диаметре. Лепестки красивого насыщенно малинового оттенка. За счет гофрированных лепестков цветок гладиолуса гибридного Kingston Frizzlus отличается интересной формой. Гладиолус гибридный Kingston Frizzlus – это травянистый высотой 50-150 см. Цветет растение в месяц июль-сентябрь. Окраска цветка вишнево-розовая. В качестве места выращивания прекрасно подходит открытый грунт.